Таблица неправильных глаголов, часть пятая, последняя. Вы учите вот эти, больше к вам никто не может высунуть претензию, что вы вроде их не знаете. Swear, swore, sworn, swift, swept, swept, swell, swell, swollen, swim, swam, swam, swim, swam, swam, take, took, taken, teach, taught, taught, tell, taught, torn, tell, told, told, think, thought, thought, throw, threw, thrown, understand, understood, wake, walk, waken, walk and wake, wear, wore, worn, zip, wept, wept, win, won, won, wind, wound, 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 right, road, rhythm. А с нуля самостоятельно английский учить это нереально. Это то же самое, как стать качком, не зная методики. Как качать бицепс надо по системе, так же самое и английский надо учить по системе. Вне системного изучения английского такого не бывает. Это иллюзия. Это самая большая обман человечества со всего начала. Но подумайте, вы не знаете алфавита, вот хоть неправильные глаголы узнали. А еще будет пару видеороликов, фразовые глаголы, надо вам выучить. Это минимум, без которого вообще нет куда ехать. А лучше всего этим заниматься под моим руководством. Я являюсь носителем языка, native speaker. Я знаю английский хорошо, досконально. Мои бонусы, то что я понимаю русский. То есть вы можете взять истинно носителя такого, который даже русский не знает. С одной стороны кажется, вау, он не знает русский, я буду учить. Вы не будете учить, потому что вы ничего не будете понимать. А вы мне напоминаете человека, который хочет стать боксером. Говорит, тренер, а дай мне, пожалуйста, самого сильного боксера. Он вас будет метелить? Да. Вроде, сильная нагрузка, а нету методических советов. Самое главное в боксе – это тренер. Тайсон, да, Тайсон бык. Но надо тренер, чтобы сделать Тайсона. Я буду вашим тренером, и вы будете Мухаммедом Али ниже в английском. А скромность не моя черта, потому что я профессионал. Добавляйтесь ко мне. А последний аргумент. Видели, сколько у меня роликов? Мне не лень их сколько сделать. Вот так же самое вам не лень должно быть выучить английский. Всего наилучшего и goodbye.